Это что у нас? Прихожая, кухня. Кухня. Идем дальше. Зал. Ну, что, творческий беспорядок пока. Такой большой зал. Здесь будет телевизор, колонна. Идем дальше. Это у нас будет кабинет. Это вот коридор. Это будет спальня. Вот будут обои, молдинги. Это гардеробная. Это будет кладовка, полочки, всякие, пылесос наш. Это будет санузел у нас. Санузел. Душевая кабинка, вентиляция, скрытый люк. Тут будет стиралка, полотенцесушители. Раз, два. Там ванна будет стоять. Здесь будет умывальник. Перегородка. Вот. Как-то так. Это переваривали полотенчик. Тут была кухня, туалет и ванна. Все раздельно. Все совмещали. На полу будет плитка, тут уже стяжка, плитка, кухня, тут везде плитка. Вот завтра двери поменяют еще. Электрик завтра тут поработает.